Дорогие друзья, мы продолжаем эфир на телеканале Фрида. 33-я годовщина независимости Украины. Сегодня говорим об Украине, об Украине в мире. Со мной сегодня Михаил Подоляк, советник руководителя офиса президента. Михаил, приветствую, рада видеть. Да, здравствуйте. 33 года. Непростой период для Украины. Но вот хочется сегодня в этот день говорить все-таки о пути Украины к победе. Это тот важный тезис и термин. Вы знаете, вот у меня одно слово на ум приходит, когда я об этом думаю. Это вопреки. Вопреки всему Украина сегодня показывает успехи. Наша страна показывает результаты, я бы даже так сказала. Вот хочу у вас спросить, возможно, немножечко по-философски, но все же. На каком отрезке пути сегодня Украина к победе? И как мы можем описать этот путь? Тяжелый вопрос. Потому что главное, что обычно останавливает вас на пути к чему-либо, даже за полшага к тому, чтобы достигнуть результата, ваше сомнение в себе, ваше неверие в то, что вы можете дойти до конца. Вот там за поворотом уже будет угу. дверь, но вы остановитесь до. И западная цивилизация, к сожалению, очень часто останавливается до поворота. И в отношении России она очень часто останавливалась до поворота. И Украина это делала очень часто. Вот 33 года, давайте вычтем последние два с половиной полномасштабного вторжения, как раз которые и заложили основы полноценной, абсолютно субъектной нации. Я про историю не буду говорить, я вообще прагматично отношусь ко всему. Я считаю, что исторически это исторически, это можно вести любые дискуссии, мы живем здесь и сейчас. Вот сейчас Украина очень субъектна. И сейчас Украина точно не позволит никому остановиться за полшага до реализации главного. Что такое реализация главная? Вот для меня это выглядит сегодня так. Вот вы придумали правила. Ну, придумали мы правила. Вот есть международное право. Оно регламентирует наши взаимоотношения с кем бы то ни было. И Украина говорит, смотрите, ну вы же придумали, мы можем в рамках этих правил как-то существовать. Россия их нарушила, да. Можем мы ее наказать? И вот здесь возникает коллизия. И вот Украина сегодня находится на том этапе, когда наши партнеры начинают отвечать, да, вы можете наказать за нарушение правил России. Вот этот этап. До этого, это, знаете, это была такая сказка немножко, да, ну я имею в виду, для нас это трагизм был, а для западников был, была сказка, то есть они как бы помогали, а, знаете, это когда ты начинаешь что-то помогать, совершенно сомневаешься в том, что люди дойдут до конца, ну ты просто помогаешь, потому что это в рамках, ну это правильно ну когда пришли в дом кого то убивать ты даешь возможность обороняться зная что тех кто пришел нападать намного больше они окружили этот дом они там бесчинствуют и так далее но ты все равно помогаешь потому что это у тебя в сердце это я про западную цивилизацию а сейчас они начинают понимать что украина может дойти до конца то есть они остановятся перед поворотом и, и это очень круто потому что это будет тогда осознанное решение стоять с нами до конца а стоять с нами до конца это будет осознанное решение: передать нам необходимый объем оружия, передать нам необходимые разрешения, заблокировать возможность России зарабатывать деньги. И вот мы сейчас находимся на этом этапе. На этом этапе это должно было случиться давно, но оно только сейчас случается. Когда принимают все решения, Россия должна проиграть. А я еще, кстати, всем говорю: вы знаете, парадокс ситуации: Россия не просто должна проиграть. Это нам надо, чтобы она проиграла. Россия угу. хочет проиграть. Хочет? Конечно. А Путин хочет проиграть? Путин нет. Ну, Путин и Россия, это немножко да, да, разные я поэтому, вещи. Да, я, я да, поэтому, Михаил, я а, немножко... Путин достаточно родили. примитивен для такого понятия, как Россия. А, хотя Россия любит примитивных правителей. А, будучи коллективным примитивизмом, они всегда пытаются найти максимально а, синхронизированно с ними по примитивизму правителя. Но Путин, конечно, не хочет проиграть. Для Путина крайне важно продолжать войну крайне важно. И не останавливать войну. И он не остановится. Он будет существовать только внутри войны. И, соответственно, все эти иллюзии, что мы можем там о чем-то с ним договориться и так далее, это все большие иллюзии. Путин будет только воевать. Почему? Потому что война ⁇ это и есть его юридическая или не юридическая силовая защита. Потому что как только война заканчивается, все равно начинаются и внутренние, и внешние вопросы к Путину, и они приведут его либо на скамью подсудимых, либо на другие скамьи. Но это уже там местный народ будет решать. Почему Россия хочет проиграть? А у них другого шанса нет исторически. Вот сейчас это очень очевидно. Если они не проигрывают, у них происходит консервация режима путинского, а это тупиковый, максимально тупиковый режим, который полностью обнулит Россию в очень короткий промежуток времени. Такой страны не будет. И где-то на уровне подсознания они это понимают. Остается Путин, Россия умирает. Уходит Путин, Россия получает шанс на трансформацию. Поэтому они хотят проиграть. Готовы ли они это продискутировать? Нет. Готовы ли они это осознанно принять? Нет. Но на уровне подсознания, особенно в момент, когда началась война на территории Курской области, они понимают. А вы давайте об этом, о том, как действуют силы обороны Украины. Очень метафорично но очень точно сказали вот этот тезис, что когда Украина и наши союзники, то в частности западные партнеры, перестали сомневаться, Украина не сомневалась, да, и вот эти перекрестки проходила, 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 да, с большими потерями, с трудностями, с вызовами. Но все же, то, что сейчас делают силы обороны Украины, эти асимметричные действия, на самом деле это успех. И наши союзники, для них это было удивление, для них это было, скажем так, действительно ну, сюрпризом, скажем так. Возможно, кто-то из них даже и сейчас до конца не озвучивает, на самом деле, как они отреагировали по-честному на то, что произошло в Курской области. Если мы говорим об этих асимметричных действиях и о том, как действуют силы обороны Украины, все-таки важнейшим аспектом остается это уничтожение да, вот этой военной мощи и возможностей России, которая сегодня еще пока есть. Поэтому хочу у вас спросить, вот силы обороны Украины, за счет чего все-таки да, успех этот удается? И, скажем так, что бы могло увеличить и прогрессировать в этом успехе? Что нам еще необходимо сегодня от наших союзников в первую очередь? Это идеальная операция, которая полностью переформатировала войну. Мы на другом этапе войны. Еще вчера, в течение там, 8 месяцев, все упорно обсуждали стагнацию, ресурсное преимущество России, невозможность изменить ход войны, предопределенность финала войны. Сейчас все, вы абсолютно правы, находятся в шоковом состоянии и не понимают, что дальше. Это то же самое состояние, которое было в начале полномасштабного вторжения, когда оказалось, что никакой блицкрик в Украине невозможен. Что будет ожесточенное сопротивление, оно будет эффективным, и оно приведет к тому, что Россия завязнет здесь полностью. И более того, все мифы, на которых зыждилась конструкция под названием Российской Федерации, будут один за одним обнуляться. Операция в Курской области четко обозначает три главных аспекта. Первое вы не можете выйти на мифические компромиссы с Россией. Они невозможны. И мы, кстати, об этом говорили неоднократно. В такого типа войнах кто-то должен проиграть. Либо западная цивилизация вместе с Украиной, еще раз, западная цивилизация вместе с Украиной, либо Россия и авторитарная вертикаль. Это не только те страны, которые поддерживают Россию, но и другие, которые сейчас с вожделением смотрят на то, каким будет глобальное политическое пространство. Россия не проигрывает, значит можно будет провоцировать, атаковать, захватывать. Россия проиграет, все резко успокоятся. Вторая составляющая ⁇ это что если ты придумал правила, как я уже сказал, то ты должен их защищать. Ну или должен от них отказаться. И сегодня нельзя сказать Украине, почему Украина и приняла решение об операции. Потому что оно основано на конкретном юридическом субстрате, который называется 51-я статья э, Устава ООН и который называется «Международное право», где прописаны правила ведения войны. И, соответственно, Украина говорит, смотрите, мы пользуемся тем, что вы прописали. Хотите, э, чтобы мы этим не пользовались, так публично выйдите и скажите, что если на ваши страны кто-то будет нападать, вы будете становиться на колени сразу. Мы – нет. И вот защита правил ⁇ это еще один важный краеугольный камень именно этого момента, который точно, еще раз подчеркиваю, точно сформирует у наших западных партнеров представление о финале войны. И, наконец, третье. Недееспособность российской политической вертикали. Полная, тотальная. Они абсолютно подавлены собственной пропагандой. Они абсолютно верят в ту мифологию, такую примитивную, абсурдную, которую сами себе сочинили. И, соответственно, они невозможны в рамках э, страны для переговоров. Невозможны. Не просто не хотят или хотят переговоры, они невозможны. Потому что они с вами будут говорить на другом языке. Нас лануло две вещи. Первое – Сама uh -huh. Украина. И сегодня Украина четко зафиксировала свою фундаментальную внутреннюю субъектность. Что это значит? Это значит, да, больно, да, тяжело, да, война, да, трагедия, да, эмоциональная усталость. Это все правильно требовать от людей адреналинового подъема в течение двух с половиной лет войны невозможно. Но в то же время каждый, еще раз подчеркиваю, каждый принимает для себя решение идти до конца. Вот это Украина. И второе, это наши партнеры. Вот вы начинали об этом говорить, что они в шоковом состоянии находятся. Да, но даже это шоковое состояние позволяет им сказать вещь, мы поддерживаем Украину в любом случае. Независимо ни от чего независимо от того, ведем мы с ними там дискуссии по типу войны, которые они ведут или не ведем, они делают все правильно, и мы будем их поддерживать, и мы будем стоять за их спиной в любом случае. Ресурсно, финансово, военной техникой. Единственное, что бы нам хотелось с вами, я об этом президент все время говорил, если ты о чем-то договариваешься, чтобы вот та договоренность выполнялось здесь и сейчас, а не через 8 месяцев. А почему вы так? Почему все-таки вот ключевые решения, я даже так скажу, именно ключевые решения для Украины в Вашингтоне, да и в том же Брюсселе, да? Я не разделять здесь не буду в этом контексте. Почему все-таки решения принимаются постепенно? Они же а... все равно принимаются. Вы знаете, как многие говорят? Но все равно уже приняли решение. Все парадоксальный равно вадили... ответ, очень парадоксальный. Бюрократия. Все-таки это бюрократия. А, это главное. То, что, к сожалению, свойственно современным демократиям. Длинный процесс, коллективное обсуждение, долгая дискуссия. Парадокс в том, что внутри дискуссии все знают правильный ответ, и в итоге к нему придут. Но бюрократия требует, чтобы обсуждение было длинным. Вот в этом парадокс системы. В авторитарных системах как раз-таки решение будет обязательно неправильное. Его примет человек максимально глупый, который будет за счет своей глупости диктатором. Ну, потому что у него нету эмпатии, у него нету ценностей. И ему просто сказать: смотрите, да, перережьте им горло. И так далее. И он становится диктатором. Ну, главное, кто первый скажет эту фразу, ну, как говорят, да, кто первый одел халат, тот и психиатр. Вот точно так же, кто первый перерезал горло э, такому же неадеквату, тот и диктатор э, на, на, на территории. Это Российская Федерация, классика. Ну, у них всегда одно и то же. Для демократии свойственна длинная дискуссия, к сожалению. И вторая проблема западных сообществ, это нежелание отказываться от стереотипного мышления, к сожалению. То есть вот они для себя приняли концепцию, опять же, я об этом неоднократно говорил, фукуямовскую концепцию конца истории о том, что умер Советский Союз, умерло противостояние систем, и, соответственно, можно уже конкурировать на других платформах. И они вывели из уравнения Российскую Федерацию, которая, наоборот, она затаила злобу. То есть она была обнулена в своем желании быть главной, ну, Советский Союз, доминировать. Вот он был обнулен, унижен, куриные окорочка получали они в качестве гуманитарной помощи в начале 90-х. И в этот момент они затаили злобу, что нас унизили. И вот эту злобу они сегодня реализуют. На территории Украины, но не только против Украины, а против всех тех, как они считают, их унизили. А на самом деле им протянули наоборот руку. Надо было тогда не давать им куриные окорочка, я так образно скажу, а надо было посадить на скамью подсудимых, чтобы они как в Нюрнберге прошли через покаяние. Вот этого не было сделано. И сейчас они вот эту свою ненависть реализуют. А Запад не может избавиться от иллюзии, что это другого типа противостояния. Не Советский Союз и страны демократии, а ну какая-то там... Э... Примитивная автаркия, которая решила показать свои зубы. Вот эти две причины, они не дают возможности быстро принимать решения. Мы сейчас перейдем к второму саммиту мира, но все же хочу вас спросить, вот вертится, да, и в голове этот вопрос. Все-таки Крым, деоккупация Крыма сложно ли все-таки военным путем осуществить и также в отношении других докупированных э, оккупированных, видите, сказала, докупированных, значит, будут деоккупированы территории Донецкой, Луганской областей, э, Херсонская, еще Харьковская, Запорожская и так далее. Все-таки здесь э, давайте разделим, какие территории, возможно, исключительно военным путем, ну и в отношении Крыма, каким вы видите э, путь деоккупации полуострова? А, ну, безусловно, военные операции лучше обсуждать с военными, Конечно, они да. тем более демонстрируют согласна, креативный подход, да. они формируют новые поля, Курской область это новое поле боя, очень круто выглядит и так далее. А, давайте о политическом аспекте. А здесь нету такого, вот нету необходимости четко говорить, вот эти территории можно военным путем, а эти дипломатическим, ничего подобного. Это камень, который должен, маленький камешек, который нужно достать в одном месте, чтобы все обрушилось. И поэтому одна успешная операция, не освобождение территории даже, а одна успешная, крутая операция, вот Курская, это одна из успешных операций, одна другая, третья, это маленькие камешки, которые будут доставаться из основания той остаточной махины под названием ⁇ Милитарный компонент Российской Федерации ⁇ и все начнет падать. И, и, и у вас будет другая ситуация. Еще раз, эта ситуация будет выглядеть не так. Это несомненно, это исторический процесс. Оно будет выглядеть так. Вот Курск, он приводит к определенным э, социальным изменениям в России. То есть э, в России люди в шоке. Ну, то есть им же что говорили? Россия настолько мощная, что может воевать только на чужих территориях. Будет там резать все, что угодно делать. Но на территории России всегда гарантия, что ничего не будет. Сейчас война идет в России. И люди не готовы публично это дискутировать. Но на уровне подсознания они задают вопрос. Так, подождите, а как это так? Как это получилось? Вот сидел чудак вы его знаете под дивной фамилией Путин, он сказал, что мы сейчас очень быстро, за три дня там всех на колени поставим, а сейчас он сидит, делает вид, что он не понимает, что в Курской области война идет. Так вот, масштабирование войны на разных направлениях, возврат войны на территорию России, перенос войны туда, в любой момент может все обвалить. И, соответственно, вы здесь поддавили, вы на этом направлении подавили, выиграли тактическую операцию, провели тактическую операцию, получили какой-то существенный результат, не стратегический даже, не освобождение той или иной всей территории, там, Донбасс, Крым и так далее, а тактическая операция, одна, вторая, третья, и начинаются необратимые социальные процессы в России. То есть вот это еще одна стереотипия, которая, к сожалению, давлеет над э очень одаренными аналитическими центрами западных стран. Я почему говорю одаренными? Но ну, они настолько все эффективно прогнозируют. И начало войны, и поведение России, и поведение Украины, течение войны. И продолжают это делать. Они продолжают настаивать на том, что у России такие ресурсы. Но ее нельзя победить. Почему? Кто это сказал? Проблема не в этом. Проблема не в том, что можно или нельзя. Проблема в твоем желании победить или в твоем страхе не победить. Но если вы боитесь, почему вы переносите свои страхи на Украину, которая два с половиной года показывает эффективное Да, войну? есть же эта фраза: Чтобы победить, нужно перестать бояться. То, что сделала Украина, на самом деле. А, Михаил, еще несколько вопросов хочу успеть все-таки адресовать. Второй саммит мира, да, важность, вот, вот это и будет мой вопрос, важность именно второго саммита мира. Ну, и все-таки то, что у всех да, тоже сегодня стоит вопросом: насколько здесь вероятно участие России? Смотря какое на чьих условиях? Принуждение. Вот тогда участие России крайне важно. Если Россия приедет продемонстрировать пренебрежение, смысл. Очень, очень точно надо понимать, что ты делаешь. И вот Украина точно понимает, что делает. Важность второго саммита, конечно. Что это значит? Это доминирование Украины, субъектность Украины. Ты провел первый саммит, собрал 100 стран. Ты показал, что смотрите, на нашей стороне все, да, может быть, не все готовы занимать жесткую позицию, но на нашей стороне кто поддерживает Россию? Никто. Ну или ничтожные э, авторитарные режимы. Э, второй саммит ты проводишь. Ты говоришь, смотрите, вот площадки, на которых мы будем обсуждать конкретный возврат к международному праву. Это говорит о доминировании России в глобальном политическом процессе. Опять же, это не процесс одномоментный. Вот все, что сегодня Украина демонстрирует, она демонстрирует рост своего влияния. То, чего у нас не было 31 год, к сожалению. Потому что если бы мы в начале своего пути четко поставили перед собой одну задачу – быть самими собой, показать идентичность миру, показать свои компетенции, построить границу с Россией, полностью отделиться, пойти на те рынки, которые нам нужны, а не сидеть в кармане у России, зарабатывая на коррупционных связях с Россией, продавая на ее рынок все, и ждать, потом своей субъектности. Вот сейчас Украина доказала субъектность, доминирование, модерирование процессов и опять же, как должен быть сформирован переговорный стол с Россией. Это ж не слово переговор, это ж не абстракция. Россия сегодня не предлагает никаких переговорных концепций. Россия продолжает настаивать на ультимативном исполнении ее требований. Ты можешь либо Сделать вид, что ты готов с ней о чем-то говорить, но тогда ты изначально садишься за стол переговоров, который ведет Российская Федерация, потому что они же не будут отходить от своей концепции ультиматума. Либо ты формируешь стол переговоров. И вот второй саммит мира ⁇ это формирование переговорной позиции, переговорного стола. Что это значит? Переговоры только на основе международного права которая учитывает концепцию территории, суверенитета, субъектности. Второе. Страны, которые будут присутствовать здесь, они должны быть и гарантами того, что если мы о чем-то договорились, это будет неукоснительно соблюдаться, а не так, как привыкла Российская Федерация. Мы тут с вами подписали бумаги, потом посмотрели, да не, ну подождите. Мы подумали, что мы настолько крутые, что будем по-другому все это интерпретировать. Ну и, наконец, третье. Принуждение России. Есть два инструмента принуждения России. Вы, конечно, можете делать вид, что с ней можно разговаривать. Я считаю, что с Россией можно разговаривать только через силу. То есть, когда вы проводите курскую операцию. И второе, через страх. Что такое страх? Это обнуление их возможностей. То есть, они теряют деньги, личные прежде всего. Они теряют репутации, личные прежде всего. Вот, например, репутация Путина в глазах других диктаторов, ну, крайне ничтожная. Но ты настолько тут всем рассказывал, какой ты крутой парень, а ты войну не можешь даже там не то что выиграть, ты ее на своей территории уже ведешь. Еще немножко, и эта война будет масштабирована на территории России. И так далее. Вот страх потери своих понтов. Я бы так сказал про Российскую Федерацию. И тогда она будет сидеть с вами за столом переговоров. И если они поднимут глаза, вы скажете, опусти глаза. Вот тебе, пожалуйста, документы, которые ты подпишешь. Да, и Украина, конечно, да, финализирую наш разговор, хотя много еще хотелось бы вам адресовать. Я думаю, что сделаем это в следующих наших общениях во время. Все-таки Украина, да, для кого-то это пафосно звучит, а я абсолютно согласна на сегодняшний день форпост между русской Ордой, между странами НАТО, между русским миром, да, который так любит Россия навязывать всем и между все-таки русским миром и цивилизованными странами. Поэтому хочу, чтобы вы тоже этот ряд продолжили. Украина для мира. Эта страна сегодня наша родная страна для мира. Это кто и что? Украина для мира – это страна, которая возвращает всех в реальность. Только в реальность. Мы воюем за свою территорию, мы не то, что там... Потому что, когда мы говорим, что мы защищаем вас от Орды, они начинают «А не, мы сами!» и так далее. Я точно понимаю, что вы сами все можете делать. Я имею в виду западные европейские страны. Вы, конечно же, очень сильные, поэтому мы оружие не можем никак в полном объеме получить. Потому что эскалация, возможно. Я сейчас с иронией говорю. А, Украина возвращает всех в реальность. Это главное. Мы показываем, что если существуют прописанные правила, их надо соблюдать. Если кто-то их нарушает, он должен быть наказан. А, если вы хотите завтра заплатить большую цену договаривайтесь с убийцей если вы подписываете компромиссные документы значит вы уже проиграли значит убийца будет на вас больше давить больше тратить ну и главное мы всех возвращаем в мир пытаемся вернуть в мир, где страны, подобные России, на европейском континенте не должны присутствовать. Это самое главное. Почему? Потому что эта страна всегда может существовать только в состоянии войны. Деньги, пропаганда, коррупция, горячие, холодные войны, гибридные войны, все что угодно. Только для того, чтобы на кого-то нападать. Ну и, конечно же, поддержка терроризма. 24 августа 2025 года. Каким этот день видит Михаил Подоляк? никогда не думал, что я отношусь к категории прогнозистов да, и там, ясновидцев. Я думаю, что это будет хороший рабочий, в, не в плане рабочий день для Украины, а в плане рабочий день для страны, которая эффективно ставит точку в войне или поставила точку в войне. Спасибо вам огромное, Михаил. Спасибо. Обязательно увидимся. Михаил Подоляк, советник руководителя офиса президента, был сегодня с нами.